Ну и что же, лови, я не струшу. Только как бы твой пыл не погас, на мою охладевшую душу натыкались такие... Натыкались. Мне надо как-то очень резко, как, я говорю, как Маяковского мне только читать. Такие не раз. Не тебя я люблю, дорогая, ты лишь отзвук. Ты лишь отзвук, лишь только тень. Мне в лице твоем снится другая, у которой глаза голубин. Пусть она и не выглядит кроткой, и, пожалуй, на вид холодна, но она величавой походкой сколыхнула мне душу до дна. Вот такую едва ли дурманишь. Не хочешь пойти, да пойдешь. Чего? Вранишь. Слышь, Благоку, вранишь. То есть, типа, нанесешь рану, то есть внутрь вранишь. Напоенную ласкую ложь. Но и все же тебя презирая, я смущенно откроюсь навек. Если б не было ада и рая, их бы выдумал сам человек. Ну, вообще. Так, без шапки нарвутся. Тут уже можно интонировать, мне кажется. Ну что, вот такое нормально поза, Лёха? Да. Нормально?